Мы нормально? Да. Нормально, Станислав. Друзья, привет. Я Анатолий Климович, город Таганрог. Сегодня 9 апреля 2021 года. И вот мы в составе 7 человек из Таганрога прибыли в командировку на съемки художественного фильма, нового художественного «Катерина». Это сериал, который вот сегодня снимается в хуторе Дугино. Так, Вика? Хутор Дугино. Так, хутор Дугино. Ростовская область. Что тебе, Ростовская область, да? Что тебе еще можешь по этому вопросу интересно рассказать? Участвуем впервые в этом проекте, очень интересно. Снимается Лариса Удовиченко из наших очень известных актеров. Мы приехали специально из-за нее. Да, Лариса Удовиченко снимается. Очень интересно вот, посмотреть, поучаствовать вместе с ней. Посмотреть ее, Да. как она работает. Да, как она работает. Вот. Ну и что еще интересно здесь, что фактически до съемок осталось, до окончания съемок осталось 6 суток всего лишь. И мы, правильно, 16 числа, Да, 16 да. съемки Вот. И мы надеемся попасть в этот фильм. Друзья, вот так. Будем смотреть. Съемки начались. Так, и вот, друзья, у нас сейчас съемки будут. Сейчас в автобусе мы будем передвигаться. Выехали, а на ком они выехали? Сейчас съемки в движении будут. Так вот мы в автобусе. Скажите, пожалуйста, можно мы немножко разрядим, а то у нас получился как-то так, позади более мужской. Можно, я пошел вперед. Еще раз пересаживаем. Оль, вот Катя наш бригадир. Оль! Оля! А где у нас будет актриса? А, непонятно, а где? Ну-ка, сел. Ну, там еще лучше. Вон, видите, женщина в белой шапочке. Вот на ее месте, а ребенок на твоем месте. Ну, сейчас фактически, Вот. фактически нас рассаживают по своим местам. Чтобы не женский. Так, и вы как раз прихорашиваетесь. Да. Отлично. Скинете. А? На телефон скинете потом как-нибудь. Рассказывай. М? Как звать, что это?
Так, вы садитесь у окошка. Так, и вот сейчас в автобусе корректируют, рассаживают нас по местам, чтобы все попали в кадр в процессе движения. Так, Валер? Как настроение? Как настроение? Отменная, сказал Валера. Все довольны. В автобусе тепло. Настроение бодрое, хорошо сидим. О, отлично. Так, вот хутор Дугино. Вот здесь мы как раз приехали в 11 часов и начало съемок. Значит, по сценарию мы сейчас будем двигаться в хутор Обухов. В автобусе будут съемки проходить. В своей машине. Ты же видел себя там, по закону военного. Мы там с тобой идем. Нельзя аккумулятор в пушку. А ты группу нет? Да, сейчас так сможешь убедиться, проект. Друзья, погода мерзопакостная. Дождик временами моросит. Но настроение прекрасное. Нет, внутри кухни я понимаю. Кто это такой? Актер. Я вот вон Константин, правильно? Вот стоит. А, да, А не как знаю, фамилия? честно, не знаю. Не знаете? Дадут? Цыплята в машине, уже на месте. Да, цыплята вот на руках. Ура! Так, а как она будет смотреть? Вы просто определились? Там завязывали. Покажите, как она будет открывать, как она будет... Сегодня со скоростью 60 километров. Едем на базу. Камера. Начали? Значит, едем дальше. Перестроиться. Едем на той же скорости, делаем другой кадр. Коль, помощь нужна? Приготовились. Поехали. Нормально, камера. Один 29-3-1.
друзья, мы приехали в Обуховку. Красивый храм, да? Красиво. Автобус может прямо здесь. И вот здесь будет продолжение съемок. Здесь уже команда ожидает. Ручку даме. Мадаме. Ребят, кто берет сумки? Сумки тяжелые. Вы ехали, ну, должно быть ощущение, что тяжелые сумки, не набитые как бы пакетами, да, а тяжелые сумки. Отлично. Ну как, Отлично. снимали грузы, помнишь, носили, причем набивали мешки и шли, ну, чтобы... Нет, это еще точно, вот во-первых. Так, внимание. О, отлично, Зутуева. К столам, к столам, к столам, к столам. Хорошо. Так, и вот, друзья, мы на этой площади находимся сейчас, да, прекрасно. Вот храм. У нас сейчас совершился переезд из Дукина в Обуховку. Ну, Обуховка сейчас переименована в Тутоево, так? Фактически здесь это Обуховка находится, так вот, селение, хутор. Вот. Но мы сюда переехали по сценарию, там актриса, получилось у нее ссора что-то, и она с чемоданами сюда. Вот. И мы в автобусе переезжали в Тутоево. И вот сейчас мы здесь как раз в съемочной компании находимся. Сейчас мы отснялись, теперь будет обед у нас. Я просто сейчас хотела прийти. Друзья, и вот сейчас я со вторым режиссером, Олечкой, вот нахожусь на съемках. Оля, скажите, пожалуйста, пару слов об этой съемке и о роли, вашей роли вот и так далее. Ну что здесь интересного происходит сегодня? Знаете, каждый день интересен, неожиданен. Все происходит иногда очень сумбурно, но под контролем. Умничка. Кратко. Это тоже актеры, да? Массовых сцен. Ребят. Главные роли. Главные роли даже. Ой, какие хорошие. Главное, чтобы бросали им что-то, кормеж какой-то, да? Классно. А как они любят ласку. И печенье. И печенье. Так, друзья, сейчас обед будет у нас. Лица совсем не видно, молодой человек. Хорошо. Лица совсем не видно, а как вы знаете? Когда на кладбище снег был синий. Зачем мне? Так ему понравилось. Ой, хороший такой. Так им нравится вот это все. Они забалдели, в этом сейчас и попадают. И ласка. Что такое? Что такое? Дайсон. Ну, Тайсон. Я не подпущу, я подпущу не надо, я просто не подпущу никого. Это у нас сейчас время перерыва. Мы получили кинокорм, как говорят в кинокомпании. Кинокорм — это обед полноценный,
Он состоит из борща, салатов, ну и второе. Сейчас вот мы покушаем первый салат и сходим еще за вторым и третьим. Так что здесь кормят хорошо, на целый день зарядки энергии хватает. Так что после обеда у нас еще предстоят съемки. До обеда мы уже в 3 сценах были задействованы, снимались. Несмотря на то, что погода вот такая вот пасмурная, но настроение хорошее. Так что у нас все получается. С одного с 2 дублей мы производили все свои песни. На обед как, вкусный или нет? Вкусные. Вкусный, да? Да. И кроме того, в перерывах мы еще кофеек, чаек там с печенюшками, да, можно. Можно подходить кофе, чай, печенье. Да. Это во время съемок. Обычно можно. Классно. Ну, супер. Итак, друзья, сегодня у нас 9 апреля 2021 года. Мы вот массовкой, я уже ранее говорил, прибыли из Таганрога. Командированы 7 человек. И вот сейчас мы находимся, место как раз в Обуховке, там, где летом 2020 года снимался художественный фильм, многосерийный художественный фильм, 4 и 5 части «Соседи». Сейчас Валерий расскажет вам об этом, что же здесь происходило. Сейчас мы находимся в Обуховке, возле павильонов. Вот один и вот второй. В том году, в октябре, были съемки сериала «Соседи». Здесь стоял трактор, здесь, там усадьба, бегали гуси, свиньи. Ну, кто смотрел эти сериалы «Соседи», он эту обстановочку знает. Полгода назад были съемки, но уже 28 апреля по каналу «Россия-1» будут показывать 4 и 5 сезон сериала «Соседи». Вот. Конечно, сейчас погода мрачная, начало весны. Здесь не так красиво, как было на съемках, когда здесь трактор был, здесь гуляли гуси. Вот здесь во дворе, да, трактор Да, стоял? вот напротив дома это тракторист Ширшиков. Ага. Это роль Ширшикова. Сейчас мы снова находимся на этой локации, но здесь уже снимается новый фильм «Екатерина». Сегодня мы приехали на съемки этого фильма. У нас первый день съемок этого фильма. Ну, надеюсь, что и в Екатерине, в этом сериале, мы тоже поучаствуем и получим какие-то свои положительные эмоции. Так что в этом году уже киносезон для нас открыт. Мы уже снялись в сериале «Хозяин». Сейчас вот снимаемся в сериале «Екатерина». Так что удачного всем. Вот сейчас мы находимся на фоне вот этого храма, который построен уже более 2 веков назад. Сейчас, конечно, пасмурно, не так этот купол светится и не та картинка.
Куда, куда решили? Сейчас с Анатолием мы посетим Преображенский храм. Этот храм был построен в 1864 году. Ну, лет 10 назад в храме была проведена реконструкция. И внутри храма очень интересно, очень красиво. Советую посетить этот храм, и вы будете довольны. И вот, друзья, мы сейчас посетим территорию храма, зайдем внутрь. Классно вот так, видите, здесь вот территория ухожена, аккуратно все, чистота, зелень. Так. Друзья, сейчас ночные съемки продолжаются. Вот оператор, ночные съемки. Насколько еще вы нас можете... Так, и мы... У нас съемки закончились, мы отправляемся домой уже.